Ты видишь какой-то смысл в ГМО в Украине? Ну я, Но я например, я считаю, что в нормальной ситуации, в нормальной ситуации ГМО в Украине несет больше проблем, чем плюсов. Почему? Потому что мы в этом, если здесь разрешится ГМО, мы будем иметь постоянную проблему с контаминацией, ну то есть с содержанием да, ГМО. Да. Это нужно. У нас не настолько мощная инфраструктура, чтобы делать полное разделение. Да. Понимаешь, да? да? Мы потеряем огромное количество премиальных рынков да. и так далее и тому подобное. Поэтому я считаю, что это принесет больше проблем, чем пользы. Как понимаю, выращивать что... ГМО? Понимаешь, да? да? Да, да, да. Как, например, покупать ГМО «Шрот» Да он и так здесь покупается. И продается там, или еще что-то. Угу. Я просто смотрю Посмотри, на людей... Вот если здесь появляется ГМО-культура, ну, например, официально, да, то не ГМО-культура сразу исчезает. Соответственно, ты теряешь этот рынок премиальный. Ну, вот так. Я просто смотрю на людей, которые там выращивают, например, ГМО-сою, выращивают там 2,5 тонны, я не понимаю смысла как бы, этой деятельности. Очень простой смысл. Просто выдерживает безалаберность. Понятно. То есть, смотри, вот сегодня, если мы говорим про сою, ГМО и не ГМО просто ГМО соя выдерживает безалаберное к себе отношение. Понятно. А вот так как наши люди очень такие, знаешь, щепетильные, аккуратные, и все делают своевременно, ну, в кавычках, угу. Вот им этот продукт как бы хорошо. Но кукуруза вроде бы как э, э, там есть проблема диабротики. И э, что? Ну в какой-то степени ГМО ее решает. Первое в какой-то степени, во-вторых, оборот полностью решает эту проблему. Да? Да. И как же? Ну вот, сеешь сначала кукурузу, например, потом свою, потом опять кукурузу. У тебя нет проблемы диабротики. Она не успевает тебе нанести никакой вред. Потом опять, если ты сеешь кукурузу в монокультуре, да, это проблема. Много химии надо.